Всем привет, дорогие друзья, с вами Милтон, и добро пожаловать на новенькую серию по новым горизонтам Гректеха. Обновился я до 2.3.0.0.0. Я прям в предвкушении, что нас ожидает, что вообще происходит. Я хоть и прописал, уже обновил квесты, но еще вообще туда толком не заглядывал, чисто так, мельком, и все. Сейчас будем разбираться потихонечку. Приятно сразу, знаете, осознавать то, что вот, нормальные числа наконец-то показывают. Он не показывает там 6-8 миллионов. Вот сколько есть, только показывают. То есть они переработали. Блин, прекрасно, все работает. Спасибо огромное человеку, который мне посоветовал. Говорит, ты сделай ячейку представления. Да. Закинь ее в верстак. Укажи капельку любую. Поставь нечеткость и инвертирование. И все. Просто закидываешь. Вот смотрите, капельки есть. Тик. Все, готово. Красота. Спасибо тебе большое. Добрый человек, это 3 серии назад было. Я сейчас вот выведу его сообщение. Тебе вот огромный респект. Люблю, когда вы пишете мне всякие сообщения полезные. Я прям балдею. Сегодня играем мы без звука в Майнкрафте, потому что я не знаю, в чем тут проблема, где ошибка, не могу понять. Ничего нигде никак не работает. В итоге без звука в Майнкрафте поиграем чисто. Только меня будете слышать и музычку на фоне. Надеюсь, приятную какую-нибудь поставил. Ну, просто серию-то надо записать хоть какую-то уже. Ну, звуки я потом уже, так сказать, поколдую уже завтра с ними, например. Вот. Первое, что я тут хотел показать. Я удивился очень сильно. У меня тут полуголые мультиблоки стоят. Просто фасады просто полностью исчезли. Ё-моё. Ну, я не мог никак это, знаете, дело проигнорировать, оставить на авось. По итогу я просто отсюда поснимал все каверы, все эти, как его, вот такие вот штуки, цистерны. И это все поперекидывал. Теперь они находятся вот здесь у меня. Если раньше у меня здесь был внутри запас какой-то, я тут еще чуть-чуть буферил, то сейчас только там. В итоге все перенес, бог с ним. Давно что-то с этим хотел сделать, потому что громоздкий, много места занимает. Так на авось работаю, там то одна жидкость, то вторая. Ага, бред такой был. Ну ладно, нам убрали кейсинги. Теперь можно просто будет поснимать вот это. Кстати. Так. Так, как тут включается? Вот так вот. Вот, хотел сюда зайти. Другие, что ли, кейсинги? Да нет. Хотя, ну что тут, короче, тут написано. Видимо, как-то переработали, возможно. Не знаю, надо будет посмотреть. Так, скорость проскользила, посмотрел по базе, вроде все остальное целое, и бог с ним, наконец-то. Не так много тут изменений. Хотя много изменений у нас тут тоже всего коснулось. Ну, во-первых, да, тут у меня вот теперь не лагает МЕшечка. Хотя вот запись включил тут. Нет, все нормально, все как нужно. Я доволен. Поехали, квесты. Ну, кстати, вот тут включено, я вот не люблю такое. Но с другой стороны, тут подсказочка, вон. И нужно, да, бактерии. О, с бактериями. Точно, я ждал это обновление чисто из-за бактерий, потому что сейчас не нужны те многоблоки, что у меня на первой базе стоят с бактериями. Там держит, типа, на определенном... как вам сказать-то? Типа, определенное количество жидкости, чем больше... если ее держишь, то больше вырабатывает. Если слишком много, то меньше. Если меньше, то еще меньше. В итоге на среднем ты держишь просто, и все. В итоге сейчас какой-то многоблок добавили, и я прям этому доволен. Надо будет потом его скрафтить, сделать, посмотрим, что будет. Вот. Изменили, смотрите, иконочку квантовной аномалии. Ох ты ж, ё-моё. Крафтится теперь на... Ну да, мы ее вот тут получали с 1% шансом. Теперь можно ее так получить, через ДТПФ. Кстати, ну-ка, как ты выглядишь? А я вот к ней хотел идти, я уже боюсь. Сколько? 2121 блок. Вау. И жесть. Я не знаю, где такую громадину у меня ставить. Это сколько нам? Как минимум... О, 9 чанков занимает. Я уж примерно так на скидку. То есть вот чанк, 2, 3. Ну да, примерно. Жесть. Так вот, вот как ее можно теперь создавать. С какими-то 3 новыми жидкостями. МК5. Не помню, вроде ставили. Хроматик, линза.
Ну, какой-то, короче, сплав. Ладно. А что за жидкости? Та-та-та. Ам. Эм. И... Что это такое? Сколько текста? Это что, типа, планету Айо мы сразу куда-то закидываем и получаем все ресурсы и забываем про нее? Или что это? Или нам рассказывают, что на планете Айо можем вот это добыть? Или это какой-то... Камень его, пепел его, микропланета. Ну, вот так вот. Серьезно, камень с генератором, фил-генератором микропланет. Ну-ка. Жизненный камень. Короче, понятно, бред. Вот через ИВ. И всего? У меня этих блоков-то гора. Взяли, поставили... А я их постоянно, знаете, там... Вот в какие-то ящики засовывал, чтобы не мешались мне в МЕ. А тут они, оказывается, теперь нужны. И вот так вот на тебе миллиард стоундаста. На тебе 51 миллион железа. На тебе 12 миллионов красной пыли. Ну и вот жидкости. Это... Какие мне ячейки должны быть? И еще и плазму будем получать. Ай, вам не кажется, что это как-то читерно? Ой, ой. Вот из этого хлама получить вот это. Жестко. Конденсат, ревсел, плазмикстура. О, видимо, нам придется этим всем заниматься и получать миллиардами ресурсы. Максимальный тир, причем там было написано. А здесь у нас что? Гидроген, гелий. Это вот этим питается, то есть 5 миллионов водорода, либо 5 миллионов... Ой, миллиардов гелия закинуть. Output, input. Это какой-то input... Ой, output бас должен быть. Или, наверное, что там специфическое. Ну-ка, как ты там выглядишь хотя бы? Вот это структура. Ну да, всего лишь надо под бас там елвы поставить. Да. Хотя их тут, наверное, миллионы должно стоять. Нет. Это что? Ё-моё. То есть, они мне говорят, что это уже третий многоблок, который я вижу, который будет очень громоздкий. Где это должно ставить на базе? Мне места столько нету. У меня база рассчитана вот под такие вот эти многоблоки, но не под такие же-то ее. Жесть. О, кстати. Это, наверное, отобрази, да? Ну ладно, потом. Жестко. А тут еще и с разными планетами. Жесть какая. Вот это я увидел. Один всего лишь квест тыкнул, а уже увидел. Да, очень много всего. Так, ну это понятно. О! Space... это лифт, да, я видел такие спойлеры. Space лифт. Ну, короче, лифт в космос. Становишься, и тебя наверх там на орбиту. Это что? Travel City. Эндрю. Бесконечный телепорт? Да, чтобы не заряжать их. А вот это полезная штука. Причем крафтится вообще изи. Ничего сложного. Классно, надо будет сделать. Кевлар. О, на кевлары пошли квест. Нанофордж тир 1. Нанофордж. Интересно. В смысле биочембер? Условия. PCB Factory. То есть, вот для этих плат у нас теперь новый многоблок. Я знаю, чем мы будем заниматься в первую очередь. Наверное, в следующей серии будем вот этим заниматься однозначно.
Ибо сейчас создание микросхем у меня просто тупо застопорится. Видимо, это сделали, потому что нас ожидает в будущем новые микросхемки, если их еще сейчас не добавили. И типа там будут создаваться вот эти все борды. А, интересно. О! Молекулярный трансформер? 7 на 7 на 7. Что у нас здесь? А, все для сценариум. Блин, все только перед сценариум в квестах я вижу. Постоянно сценариум, сценариум, сценариум. Ё-моё, какая тут ветка, оказывается, у меня была. Или только добавили. Наверное, была. Просто вот так, если сделать, ее не видно. Это мы все сделали давно. О! Вайдаф быстрая. Вот оно что. У нас же урны стоят из Ой, блин, Blood этого. Таумкрафта. Мы там воду постоянно черпаем. А это аналог... Какой? Remote IO. То есть не гректеха. То есть будут создавать столько воды, сколько ты сможешь выкачать помпами. И причем тут написано, что еще со всех сторон можно это выкачивать. То есть не только как у урны, только можно сверху, а тут со всех сторон. Удобно, профитно, можно использовать. А то этот Towncraft, ну его нафиг. Это было. Дальше тут у нас все закрыто. Ну тут по мелочи, даже тут что-то есть. Это вроде тоже было на дистанционную. Ну как вот с водой. Ну, в общем, тут хорошо. Давайте дальше смотреть. Мне интересно, что дальше. Это все по стандарту. А это у меня... Ну-ка. Этого не было? Я думал, это последнее. Ну, ё-моё. Еще 3, блин, жесть. О! Вот PCP Factory. Nanoforge Tier 1, 2, 3. Ага. Надо будет пройтись. Бейблюн. Понял. Не знаю, надо будет... Надо будет разобраться. У вас кропсы. Кстати, с кропсами, да, классная штука. Ну, тут все по стандарту. Дальше. Гректех плюс. Опа, на. Chemical. Pseudo Alter Creation. Ёперный... Я даже это переводить не хочу. Ну, вижу тут биомайнфрейм и что-то туда-сюда. Как ты хоть выглядишь? Подожди, крафт. Ага. Типа сейчас квантовая аномалия везде используется, поэтому типа крафти. Это уже 4-й многоблок гигантский. Жесть какая. Это буду полсерии собирать, блин, на ускоренной, блин, это перемотки. Жесть. Это и было. Вот, кстати, вы, да, мне говорили, писали серию про Мега Алой Blast Melter, да. Все, не доходили руки. Так. Первый взгляд, тут вроде ничего новенького. Чё? Отдельная ветка для батареек. Ху-ху. Вот это, кстати, удобно, мне кажется, для новеньких игроков, да. Очень удобно. Гидродрам. Ты тут что, еще второй, третий тир даже есть? Прикольно. По батареечкам. Ну, ладно. Ух ты. Ну да, у меня было все закрыто, я сегодня не смотрел, что тут дальше есть. А тут, оказывается, он куча всего. Жесть. Тут тоже так же все осталось. Так. Кстати, да. В следующих версиях уже... Где это? Короче, некоторые вещи от них будут избавляться. Ну, сейчас посмотрим поподробнее. Ну ладно, тут я вижу, квесты есть. Сейчас там покажу. Пчелки ненавижу. Слишком геморно с ними. Ну, магия-то тоже неинтересно. Эндгейм я не хочу там палить себе ничего. Я сразу выключу. Фух, ничего не спалил. По крайней мере, для себя. Может, вы уже и знаете, я нет. Мне интересно самому так открывать. Короче, просто уберу этот глаз. Будем сами проходить. Так вот. Па-па-па-па-па.
Вот, смотрите. У нас есть тут шина экспорта по слою root. И тут написано по-английски, то, что в следующих версиях Extra Cells просто выпилится куда подальше. То есть везде, где эти красные надписи есть, все это нужно выпилить. Но вот мне интересно, как нам тогда использовать вот такие вот штуки, как словарь по экспорту root? То есть как всю однотипную руду закидывать туда или сюда? Ну, на переработке. Что мы будем использовать в этом случае? Подскажите, пожалуйста, напишите в комментариях. Я чуть-чуть не нашел просто никакой альтернативы. И ты, конечно, на крафт ничего не меняется. Так что ничего такого не знаю. Ну, просто напишите в комментариях, если вы в курсе. Кстати, да, что-то поменяли по этим иконкам. Видите, тут даже все это выглядит по-другому. Ну, или также открываешь крафт чего-нибудь. И тут он, видите, как все такое разделение. Довольно-таки уютненько, красиво. Мне очень нравится. А то, что тебе показывают, как это крафтится, ну, когда не знаешь, вот, например, тык и тебе показывает. И ты можешь каждый, ну, и тир посмотреть, и уровень. Это прям вообще бомбезно, я так считаю. Про это мне и писали. Вот, это что касается квестов. Надо посмотреть, что у нас по рецептам. Много ли что поменяли. Посмотрим в первую очередь, конечно же, создание. Ёперный театр. Ой, тут даже FPS падает. Ети же, по сути... А чё так много-то всего? Хотя, мне кажется, если терминал сделал меньше, будет меньше лагать. Ну-ка. Нет, так неудобно. Все так же. Много всего поменяли. А если не его, а чисто интерфейсы? Ну, тут навряд ли, потому что я все-таки ручками все забиваю. Поэтому, если даже что-то поменяли, то тут не будет отображаться, тут будет нам... Потом крафт, когда будем запускать, он будет говорить, там не то количество ресурсов. Все. О, что-нибудь поменяли, нет? Бесконечность. Бесконечность. Так. Ну, тут все так же. Ну да, все по стандарту. Угу. Че? Да, ладно. Просто было интересно, вдруг что-то поменяли. Надо будет дальше разбираться. Такой вот небольшой экскурс. Посмотрел на квесты, посмотрел на хоть на какие-то изменения, и знаете, было классно, я много чему порадовался, но надо будет думать. Первое, где будут гигантские наши многоблоки. Там, что ли, вот эту всю гору спиливать. Не знаю, что-то надо будет придумывать с этим делом, если мы хотим их ставить, разумеется, на базе. Второе. Все равно мы узнаем тонкости всех крафтов и так далее, что изменили. Это уже, разумеется, когда будем записывать серии, с чем-то сталкиваться. И третье, я хотел еще посмотреть Uplight. Тик-тик-тик. Что тут новенькое есть? Кстати, анимацию добавили. Ну вот с этим вместе вроде тут добавляли. Но это не суть важно. Просто заметил. В смысле? Плотный кабель? Магистральный? Чего? Это... Тут 8 каналов, тут 30... А тут сколько? Да как... стоп, вот тут. Виброналой. Так. Вот знаете, хоть что-то на сегодня сделать? Хоть что-то. Без микросхемки. Без. Но вибран. Поэтому без это сюда наверх. Угу. Угу. Вот сюда. Магистральный. Ну-ка, дай-ка мне поддержаться за тебя. Мне интересно, сколько там каналов в него влазит? 120! О! Ну, не зря. Не зря он магистральный. Это что обозначает? Это обозначает то, что можно где-то в полезных местах очень использовать. Ну, 128 каналов, ну, камон. По факту, в таких местах, где у нас, например, вот такие штучки стоят, а от них теперь можем пускать не эту трубу,
на 32 канала. Вот этого. Потому что она сразу идет у нас в АМИ контроллеры, поэтому 128 можно передать. По-другому, ну тут никак. Ладно, я счастлив, я обновился. Кстати, обновился я с гемором очень сильно. Если что, потому что я сам тоже искал, потом мне пришлось писать, искать. Вот тоже мне подсказали в Дискорде, но у меня сервер, во-первых, не запускался. То ли из-за того, что библиотеки были старые, мне давали ссылочку, я скачал, все равно не запускался. А второе, то, что я там удалил мод. No ID item или что типа того. Убираешь его и все, запускаешь, все нормально, идеально. И тут у меня... ну и, разумеется, в клиенте тоже его удалил, потому что с ним тоже не запускалось. Ну и все запустил, все работает. Все. Так бы я на выходных бы еще снял бы, выпустил бы серию, а тут на следующих выходных сейчас вы смотрите эту серию. Ладно, ставьте большие пальцы вверх, пишите комментарии обязательно. Ну, а мы будем смотреть еще на какие-нибудь прелестные вещи тут у нас в ГТНХ уже в следующих сериях. До скорой встречи, всем пока.